Веселая собачка с открытою душою, пушистый, добрый, умный, чудесный рыжий пес. Он прибежал к нам как-то суровою зимою, с собой частичку света и доброты принес. Веселая собачка в траве весной резвилась, нашла друзей, играла и верною была. Увидев это чудо, я в рыжика влюбилась, и встречи с добрым малым я каждый день ждала. Как солнышко весною он озарял округу, как звон ручья струился его задорный лай. От псов чужих бесстрашно он охранял подругу, и цвел в душе собачий простой собачий май. Но люди злые долго копили яд досады, мешал им этот милый, открытый, добрый пес, и много раз пытались скормить собачки яда, но теплый день весенний удачу им принес. Лежал недвижно рыжик на холоде асфальта, в глазах его застыла последняя слеза, а птицы в небе чистом запели звонким альтом. Я встала на колени, закрыв на миг глаза, и прошептала тихо: «Прости, веселый малый, но почему же, Боже, нельзя спасти их всех?» Кому-то стало легче, ведь рыжика не стало, и как насмешка где-то звучал довольный смех. «Ах, люди, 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 зачем вы так жестоки? И чем мешал вам чудный, доверчивый щенок?» Но люди все спешили, и слез моих потоки им были безразличны, как стоптанный цветок. Но верю я, но знаю, в раю мой рыжик верный, трава там мягче пуха, собак никто не бьет. Там небо, как сапфиры, нет зла там, нет там скверны, и доброту, и ласку собачка там найдет. Ну а его убийца, когда-то все вернется, придет неумолимо расплаты страшный час. А рыжик, он на небе, он счастлив, он смеется, и хвостиком виляя, он смотрит вновь на нас.